Опа! В принципе-то и начали, да? Короче, ребята, хочу поблагодарить ансамбль Back in Black за первое отделение сегодняшнего вечера. Нормальный такой, с тяжелыми яйцами рок-н-ролл. Всем привет, да! Да, добрый вечер, Петербург. Добрый вечер, ребята, которые как бы пришли первый раз. Ребята, которые пришли уже второй раз. А те, которые ходят к нам каждый раз вообще. Очень рад вас всех видеть. Кого-то... Погнали! Танцуйте, не стесняйтесь, как бы это. Если что, идите чего-нибудь. Влево, вправо, влево, вправо. Бабочка раскрыла крылья и ужалила живот. А за нею эскадрилья с пиццу-кейс пошла на взлет. Когда демон садится на шею и в глазах зажигает холодный огонь. Знает все смерть хорошую для пожатия тянет. Для пожатия тянет. Если в золотой, если полететь на дыме, средние века не смог. Или где-нибудь в поклибе ты не был погребен без ног. Не глотнул с остальными время и городу ни разу не надевал. Все равно смерть дождется визита твоего визита. Твоего визита на ее карнавал. Чок, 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 чок. Очень много без процентов и с налога. Выбирай, пока возможно. Выбирай, пока возможно. Вариантов очень много без процентов и с налога. Выбирай, пока возможно. Выбирай, пока возможно. Вариантов очень много без процентов и с налога. Выбирай, пока возможно. Выбирай! А, класс! Ура, товарищи! Кстати, если что, кто в течение трех песен найдет табуретку, тому будет большой бонус. Да, табуреточку сюда организуйте в течение там ближайшего времени там. Погнали, рок-н-ролл! Где-то рядышком, я не знаю, пока еще. Гоночка! Почти новая песня. Намек поняли? Приготовились? По тебе пробивая яркими фарами тоннель. Куда-то кривая линия жизни ведет. Бежала на крах, телу липнет противно падай. Ты ночь поглощаешь живьем, а не наоборот. Запретом вопреки ты вышел на маршрут. Лавровые ветки на финише не ждут. Лавровые
секрету вот-вот разорвется башка. На помощь придет, как всегда, старый друг алкоголь. Но если вдруг что, то можно и порошка. Вернется надежда на завтра и самоконтроль. Советом вопреки ты вышел на маршрут. Лавровые венки на финише не ждут. Лавровые венки. Лавровые венки. Победителю гонки скорее. Он будет смеяться тихо злее. Он будет гордиться, наверное. Истерический смех. Цветы победителю гонки скорее. Он будет смеяться тихо злее. Он будет гордиться, наверное. О-о-о! Новая песня. Ну что, ребята, проверим новые хиты. Почти новые. Вспомним 75-й. Типа. Представьте, что я Лепс. Ты всегда Лепс. Повторяем за мной. Бывают души, перед которыми редость под подошек. Не вынимайте топоры, погода, слухи, мозги наверху не набьем. Подай чужие тайны прямо на лету. Трагедии случайны, это видно за версту. Помогут сплетни приумножить колорит. Как муки паутины и трик, ты забываешь, что ты есть. Стены из пыльных шкафов, шагуре миры в несчастье. Алексей, здравствуй! За страха миллиона соблюдать устав. Несет урона. Это те, кто на устах несет обрывки полуправды из газет. Замыкаешь круг, еще одно деление. И зафиксируют каюк. Помогу сплетни приумножить колорит. Погнали! Как муха в паутине дым, ты забываешь, кто ты есть. Скелеты из пыльных шапов шагнули в миры в нищие. Еще раз. Как муха в паутине дым, ты забываешь, кто ты есть. Yeah, you're the
Спасибо, друзья. Ништяк. У вас очень хорошая энергетика. Ребят, сейчас будет песня. Ну, мы не играем новых песен, если честно, давно, это надо признать. Но спасибо вам за нашу поддержку и терпение, что вы видите, что мы что-то тупим, и все равно нас любите. Спасибо вам большое за это. И следующая песня для вас, шизики. Ну, почти, да. Компьютерной игры и тупо виртуальным мониторам. Очередной вояж в опасные миры. Но я надеюсь, что обратно скоро я должен рассказать порой, что впереди очередной этап игры. Сами в собой враг умноженный на нуль, уже не тычет за спиною проиграл последний бой. Твой разум под контроль, и достаем энергию на это. Но сколько можно ждать, когда спустит боль и пригодится к шаху эстафета. Сейчас ко мне войдут пальцы за волю разума, и вновь обучат мне спасение в кровь. Но ты отпишь, птица давно нашла во мне свой кровь. Моя жизнь царица снов. Папа! В зеркале моем я вижу не лицо, а маски, что она мне предлагает. Так будет я за дню вековое кольцо и всех альтернатив не обладает. Игру нельзя остановить, поскольку бьет один лишь я, и мне решать, победа чья. Не остается все решить, прошу, не надо мне мешать. И чей-то клей, скорей, братья. Большое спасибо. Кто горят? Не знаю. Ой, ребят, подождите, подождите. Погодьте. Так. Toy Dolls. Немножко диско 70-х, давайте. Подожди, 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 подожди. Отдохните немножечко. Я жду. Стой, Борь. Жень. Не понял, что ты говорила, но хорошо. Fighting at this madness, we swap the same. We are gonna dig a glove and learn this whole truth. We are trapping trousers, we're about to must alone. We are gonna get the boss into town. Come in and I'll show you how. The great girl, baby. The great girl, baby. The great girl, baby. She was 21, she used to be punk. And now she's off to this girl to listen to John. Come on, friend, let's kick her, you used to show. Oi, oi! We're funky music and we're soon now. Coming in, I'll show you. Deck back room, baby. Deck back room, baby. Baby, take back your baby. Любите друг друга, делайте друг друга счастливыми, любите друг другу мозг, пожалуйста, ребята.
20 away. She used to be a punk, now she's off to disco till it's a total. You're the better speaker, he's the joke. Oi, oi! We're fucking living and we're soon now. Coming in now. So you burn! Да неужто мы так можем, ёшкин матрёшкин. Ну что, сделаем мы с Женькой перерыв, отдышимся, а мальчики сыграют то, что им нравится. До этого они очень сильно скулили по поводу того, что это очень жесткие песни для нашего коллектива. А теперь они сыграют то, что нравится им самим, на что у них стоит, и даже происходит эякуляция периодически на каждом втором дубле. Поэтому давайте поаплодируем, эякулируем немножко. Давайте, ребята, это хорошая композиция. Давай перед. Сыграйте, ребят. Да. Читай. Аплодисменты. Я вырою себе глубокий черный ров, чтоб в недра тучные и полные улиток упасть, на дне стихий найти последний кровь и кости простереть. Изнывшие от пыток. Я ни одной слезы у мира не просил. Я проклял кладбище, отвергнул завещание. И сам я воронов на тризну пригласил, чтоб остров смрадный им предать на растерзание. Увы, безглазые, безухие друзья, о черви! К вам пришел мертвец веселый. Я, увы, философы, сыны земного тления, ползите ж сквозь меня без муки, сожаления или пытки новые возможны для того, кто труп меж трупами, в ком все давно мертво. We'll be right back.
Ну а теперь давайте позовем Снегурочку. Сегодня Снегурочка, которая практически все это время после прошедшей новогодней ночи оставалась в Санкт-Петербурге. Она не добралась до Великого Устюга. Вот, да. И, собственно, помните, когда появилась группа «Буй», например? Помните, когда появилась группа «Буй» кто-нибудь? Ну, там, примерно сколько лет назад, там, год там. Вот. Ну, полтора. И вот, да, и вот за это время замечательные отношения сложились с коллективом. И я хотел бы, чтобы мы позвали Кирилла Полякова хором все. Кирилл! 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 Боишься? Тут видишь, сколько тут? Вынимай из кобуры. Не то, не то, не тот пулемет. Хорошо, никто не спорит. Давай. А, да-да-да-да-да-да. Кстати, у нашего Евгения, собственно, вчера был день рождения. Попрошу поаплодировать. Спасибо. А, тут у нас давеча. Намедни. Был радиоэфир, да, и я обещал, что конкретно к этой песне прочитаю правильный стих, поэтому пусть будет так. Быть готовым к бою помогает пойло. Компанейским быть помогает нож. С ним ведешь беседу медленно, спокойно. Тут же тебе верят, даже если врешь. А угадали, что это за песня, дети? Школа! Погнали! Go! Кирюха, центр ринга! Гоу! На урок! Дети сегодня нас нет! Гоу! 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 Чарара! Let's do it! Let's do it! Дети сегодня наш первый урок! Надеюсь, что он будет вам впрок! Хотя, если честно, я долго не мог познать всю эту науку! Вау! Мы новая смена в школе убийц. Так много смешленных и радостных лиц. Давайте начнем с рогатых и птиц. Возьмите пособие в руки. Давайте начнем с рогатых и птиц. Возьмите пособие в руки. Чтобы наступило лето, искренне надеюсь на это. Вы не захотите, чтобы наступило лето, искренне надеюсь на это. Вы не захотите, чтобы наступило лето, искренне надеюсь на это. Вы не захотите, чтобы наступило лето, искренне надеюсь на это. Гоу! На ура! Хай, хай, хай! На ура! Хай, хай, хай! На ура! Самый простой предмет — это нож. Это нож. Ты вряд ли найдешь. Не найдешь. Знаю, ребята, что вам не терпешь. Ага. Чтобы мы начали пробы. Мы во программе пройдем автомат. Удачи, гранаты, газы, яд. И доберемся, пройдя этот ряд. Вот это мной бомба! Вот это мной бомба! Вы не захотите, чтобы наступило лето, искренне надеюсь на это! Вы не захотите, чтобы наступило лето, искренне надеюсь на это! Вы не захотите, чтобы наступило лето, искренне надеюсь на это! Вы не захотите, чтобы наступило лето, искренне надеюсь на это! Надеюсь на это! Кирюша, мне хочется танцевать! Крушите меня, крушите! Кирюша, крушите меня! Паша! На урок! На урок!
Спасибо, группа Фрегл, и спасибо вам. Так, сейчас такая, подождите, сейчас. А, сейчас будет песня такая. Перед ней есть пару, ну, не очень радостных слов. Неделю назад ушел из жизни один из самых алдов. Попрошу тишины, секундочку, ребята, девчата. Короче... В неделю назад ушел из жизни замечательный чувак, постоянный тусующий, короче, около музыкальной тусовки, один из активных фанатов, в принципе, рок-н-ролльной музыки ленинградской. И в частности, Сайкабили, которые мы с Борисом в одном коллективе, в общем, играли. И в частности, Фрегл с подачи этого самого. Его звали Сергей Пластун, или Пластик в тусовке. И мы посвящаем ему следующую песню, которая называется «Паранойя». Серега Пластик — это самый вообще прекрасный человек был вообще. Ну вот, иначе за него которого не я знал. Так это реально, крутой чувак. Реально, ленинградский рок-н-ролльщик. Вот хорошие закваски. Погнали, погнали, да! Но все же ухожу от слежки. Слишком осторожен. Велика игра для спешки. Судьба двойных монетов не сложна. Поверьте, сейчас как кинолентах, а завтра я в конверте. Евгений! Есть Ахиллес, героя везли. Помним никуда, вот и моим за мною паранойя. Паранойя, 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 паранойя. Когда подержу, мне предложат скидки. Палачи со стажем, с ними виртуозные пытки. Их мороз похожий, я пойду на сделку. Я не вернусь похожа на за свою тарелку. Есть Ахиллесова пята, у каждого героя. Без них героям никуда, вот и моя со мною паранойя. Паранойя! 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 Thank you.
Новая песня, да, чего вы хотели? Намыливая петли для друзей. Для друзей? Бодяжа ядами вино, мечтал проникнуть в Колизей на новое кино. Хотел бы, вероятно, примой быть в том хоре, что не знает нот. Со всеми вместе в небо выть. Не ведая забот. Погнали! Нет, не гоним, не гоним. А бой быков. Давайте. А, кстати. Не надо? Ладно, играем. 1-0, играем дальше. Что у нас там, Рамонис? Долго думают? Рамонис. Играли, играли. Повторение Макса и Кания. В ваших окне твердые шаги и молитва «Боже, помоги!» Нервы на фоне, сердце в груди, стучит под ребрами страх боя. Ладно, что душу залпом бьет.
Готов тот и надежда, что все впереди. Он был похищен НЛО. Я был похищен НЛО. Он был похищен НЛО. Я был похищен НЛО. Он был похищен НЛО. Я был похищен НЛО. Вторую крепче обняла Рару Батуа. Доктор Квиггл, скверные дела. Выписал кучу таблеток ему, но все страшнее кошмары по ночам. Разберут вот-вот по кирпичам. Рассудок совсем, а все почему? Он был похищен НЛО. Я был похищен. Он был похищен НЛО. Похищен НЛО. Он был похищен НЛО. Я был похищен НЛО. Ночью, выходя на свой балкон, хоровод, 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 смотрит в небеса с тревогой он. Он знает, что скоро вернутся за ним. Вернутся за ним. Вернутся за ним. Вернутся за ним. Вернутся. Вернутся. И такие говорят: здравствуй, Александр. Тебя далеко не пойдем. Вернуться. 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 Мальчики, а давайте сыграем что-нибудь из западного рока. Мы играем только те группы, чьи тексты залитованы в ленинградском рок-клубе. Ну что, на три щелчка? Я обещал, да. На три щелчка. Let's go, hey ho, let's go, hey ho, let's go, hey ho, let's go. Born in state life, which in Taiwan, I can slay me by frisky the fool. Watch it, see me again, we're singing a big band, we're singing a big band. Frisky the bum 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 bum. Hey ho, let's go, shut up and make now. What the world? I think now! Shut up! Ready to go! For an instant light, we're cheap Taiwan. Like a slave in my brisk in the pool. We're chasing it. We're sending a big bird. We're sending a big bird. Brisk in the bum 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 bum. Hey ho! Let's go! Shut up! Make it now! What the world? I think now! Shut up! Ready to go! Очень жаль с вами прощаться. Споем вместе. Hey ho, let's go. Hey ho, let's go. Hey ho, let's go. Hey ho, let's go. Hey ho. Let's go, hey ho! Let's go, hey ho! Let's go! I'm all upset! Let's go! Only say, life or change time! Why I can sleep in my mind! Let's get warm up, warm up, warm up, warm up! Let's just jump! Yeah, for sending a big bird! For sending a big bird! Let's get warm up, warm up, warm up, warm up, warm up! Hey ho! Let's go! Shoot it in the face, now! What do you want? I think now! Shut up! Let it go!
для вас закрывали этот вечер отмороз рок-н-ролльный ансамбль «Фройдл». Гитара Александр Жижов. И часть банных бас-гитара. Бас-гитара. Павел, основная гитара. Обычная гитара. Борис, барабаны. Go, для тех, кто не успел, мы попробуем сыграть песню «Тени», так, чтобы как бы это... Закрепить, короче, закрепить сегодняшний оргазм. Пожалуй, просто буду петь. Погнали! Смех послышался и тут же стих. В той стороне, где псих. Больница! В тот момент, когда одна из жертв распечатала конверт. Убийца! Руки потирая, прошептал. Мне пора на пьедестал. Оп-оп! Погнали! Если ты заехал по делам в город, где тюрьма как храм, готовься, у хозяев городского дна для тебя игра одна найдется. Хороводи легковесных пуль, ты свою подкарауль. Новых телесных повреждений не кулят, ничего теленого ждет. Разрежу душу пополам. Пясники на скотовой дену. Лучше сделай это сам. Спокойней. Без дублёра выпал из окна, но не долетел до дна. Немного! Уцепился дьяволу за хвост, лез на эту тему. Убога! Хочется поднять уральский брат. Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла! За бортовым дьяволям! Кроме телесных повреждений не сулят
ничего тени наваждений и разрежут душу пополам, как ясники на скотобойке. Ну, лучше сделай это сам. Так, спокойнее, разрежем душу пополам. Ой, ой, ясники на скотобойке. Лучше сделай это сам. Спокойней, так спокойней. Лай по переулкам несет огненный вой. Весна сегодня здесь, всем раздала по булкам. Да так, что не ступить, не сесть. Весна уйдет сытой. Лопайте. Весна уйдет сытой. Весна уйдет сытой. Весна. А теперь по сотке с того. Готовы? Кто за то, чтобы я в него кинул микрофоном? Хуйнуть не готовы. Складываемся. Первый лот 500 Зачем рублей. Зачем ты поешь песни, которую только сейчас придумал? Ну, хорошо. Ну что, сыграем? Нет. Все. Спасибо большое всем, ребят. Спасибо. Спасибо группе Back in Black за открытие этого вечера. Нам спасибо за закрытие. А вам всем, кто был в зале, спасибо просто за то, что вы не забыли и ну, поддерживаете такие скромные начинания, как наш рок-н-ролл подвальный. Подвальный рок-н-ролл. Поэтому спасибо да. еще раз, что пришли. Мы извиняемся, но мы реально не можем уже сыграть физически. Вот. Но это было круто. Да, давно не видели. Спасибо. Ладно, ладно. Сыграем, сыграем песенку. Так уж и быть, уйду с твоих радаров, а за твои буйки заплыть не нужно мне и даром. Я опытный пловец, я знаю себе цену. В бюро разорванных сердец пойду просить замену. Там новое дадут, со временем привыкну. Тебе идет, все нагло врут. «Идите к черту!» — крикну. Тем временем мое зашьют, очистят от шрапнели, заштопают, в наем сдадут, как шлюху на панели. Ты буйки мои не трогай. А, кстати, да. Все. Человек вставил свою ремарку, не поспоришь. Ну что, окунемся в мировую историю. «Бабочка». Ну, еще одну, да, давайте. Что. Финальная. Да, кстати. Бабочка раскрыла крылья и ужалила живут. А за нею эскадрилья свинцовых птиц пошла на взлет. Когда демон садится на шею, и в глазах зажигают холодный огонь. Знаем все, смерть хороши для поджатия тяни. Для поджатия тяни. Счастливцу ладонь.
если повисеть на дыре, средние века не смог. Или где-нибудь на гриме, и небо погибён в песок. Не глотнув за остальными брыда, ни дорогу, ни разу не надевал. Всё равно смерть дождётся визита, твоего визита. Твоего визита на её карнавал. Вариантов очень много, без процентов и залога. Выбирай, пока возможно, выбирай, пока возможно. Вариантов очень много, без процентов и залога. Выбирай, пока возможно, выбирай, пока возможно. Очень много, без процентов и залога. Выбирай, пока возможно, выбирай. Блять, просто пиздануться, какие чувства вообще сейчас. Просто вообще. Спасибо, все, ребят, реально, у меня уже эмоциональный переизбыток. Все, спасибо за поддержку, это пиздец. Всем от всех спасибо. Еще раз напоминаю, это Паша на гитаре, Борис за барабанами, Митя жопой повернулся, как всегда, это наш бас-гитарист, Саша Жижов с белой гитарой, вот этой вот, Женя Лысый, качок, это наш вокалист, одна-вторая вокалиста, и я, собственно, придаток, аппендикс вот этого вот тестостерона-гвагона. Все, короче, ребят, спасибо еще раз. Ура!